думаю, що ви своєю мужньою позицією і в Криму, і коли їздили в Донецьк, і коли ви боролися за правду, ви маєте заслуги перед Україною. И тут Украина вас кончит. Очень хочется, чтобы как можно больше россиян, которые способны вот, отдаваться как-то украинской стране, да, чтобы они могли действительно это делать и на законном уровне, чтобы они могли здесь жить и развиваться, и помогать нам развивать страну. Это очень важно. Я думаю, вы знаете, мое ощущение, сегодня Украина в России стала символом. Просто дело не только в том, что они борются за свободу и демократию в Украине, а они, поддерживая Украину, борются за свободу и демократию в самой России. Я вас витаю. Для меня большая честь получить из ваших рук паспорт. Ласкаво просимо до України, ласкаво просимо до українського громадянства. І я пишаюся тим, що у нас є такі громадяни і громадянки, і майбутні громадяни. Дуже вам дякую. Дуже дякую.